Кирило Большаков, тренер Фаруза НТУ, володаря бронзовых медалей Суперлиги 2012-2013. Тяжелый сезон. Мы рады, что мы закончили его с медалями. Но учитывая Кубок, кстати, тоже выигранный в этом зале во Львове, то сезон можно назвать успешным. Точнее, это повторение нашего 2009 года, когда мы тоже имели бронзовые медали. и кубок. Поэтому, ну, в общем-то, результат игры команды достаточно хорош. Почему я говорю достаточно хорош? Потому что, ну, где-то в подсознании все-таки есть такая мысль, что мы не сделали вот какой-то такой шаг, который можно, нужно, хотелось бы сделать для того, чтобы оказаться лучше. Хочу сказать хорошие слова о команде Львова, которая большую часть сезона проводила очень хорошо, да, хорошие игроки, но хороший рисунок, хорошая команда. И она в этом году, ну, безусловно, сделала наибольший рывок по отношению к, прош к прошедшему сезону. Чьи Вы Знаете, они не знают, потому что я не знаю. Команда хорошая, я бы 80% наших игроков хотел бы видеть в команде на следующий сезон. Но э, так складываются обстоятельства, что после любого хорошего сезона цена на игроков поднимается. А бюджет, по всей вероятности, у меня нет информации, но, скорее всего, остается прежним. Поэтому очень вероятно, что будут определенные изменения в составе. А что с Гуином? Казалось, что его хочет купить Панадинаикус. У него даже была информация, что он не сыграет в этой игре. Ну, верная информация, все, кроме того, что он не сыграет в этой игре. Такой mm -hmm. информации я не слышал, я ее не давал. Почему? Потому что у Гуина есть контракт с клубом Фера. Mm -hmm. Он закончился 10 минут назад с окончанием пред... э, игры. Mm -hmm. И как только будет возможность, клуб всячески окажет содействие Гуину, для того, чтобы он оказался в расположении нового своего клуба. Mm -hmm. Никаких вопросов, мы только можем пожелать Гуину высоких, Достижений. Вы знаете, но ну, абсолютно рано об этом говорить, потому что, опять же, я не имею информации по соотношению наш бюджет, контракт игрока. Давайте мы отложим эти вопросы. Да, у нас будет, скорее всего, в течение там недели итоговая пресс-конференция, когда мы. Уже выдохнем и обсудим планы на будущее. Мы обязательно их изложим, и вы узнаете их буквально на следующий день. Дякую вам.